подключение двигателя стиральной машины LG напрямую. Нужен будет такой провод с двумя контактами, чтобы можно было в розетку вставить, и перемычка. Где наша перемычка? Вот. И вот такая перемычка. Что мы делаем? У нас тут получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 контактов. Получается 2 щетка, 2 термопредохранитель. Щетка, ну вот одна, вторая щетка у нас синяя. Синяя, вот она. Синяя, это термопредохранитель, это синяя. И 3 коричневый, оранжевый и еще один какой делать. Вот этот, не этот. Вот этот коричневый, черный, это у нас обмотка, что я завтыкал. Нам надо, короче, замкнуть вот этой вот перемычкой черный контакт, ну, в этом двигателе черный контакт и одну щетку. Щетка у нас синяя идет, ну, или синяя, или вот эта розовая, в принципе. Вот эти две, это термопредохранитель внутри двигателя. Вот, пропускаем 2 и подкидываем на щетку. Вот она у нас даже шевелится. И второй контакт, ну, в смысле, вот это мы подсоединяем на обмотку и на вторую щетку. И, в принципе, можно включать. Все у нас заработает. Можно еще вот эти ламели, вот эти, зачистить какой-нибудь вообще там нулевка наждачкой, бумага. Вообще там, чтобы снять слой щеток, которые за многое время накопились на ламелях. Вот. И можно еще выдуть конкретно всю эту пылюку. Это тоже только хорошо повлияет. В принципе, все.